Парни, привет! Резкое включение. Вы на канале Землянин? Добро пожаловать! Сейчас у меня произошла неожиданная рыбалка. Планировали ехать завтра, но парни решили, что надо сегодня с ночевкой, чтобы завтра с утра уже пораньше встать и ловить нашу рыбу. План поехать на Каму, план половить карасей. Все, что нужно, купили, быстро собрали, сейчас в дорогу. Погнали! Пересядем в другое транспортное средство, так как мое эту дорогу не вывезет, которая нам предстоит. Вон стоит черное бестие, на ней поедем. Наш Бэтмобиль. Рыбацкая машина, да? Рыбацкая. Мы же на рыбалку ездим. Мы бережем ласточку. Давай выздоравливай. Надо прицеп, короче, покупать. Так не пойдет. А да мне Хайлюкс купим лучше. Тебе Хайлюкс? Так ты покупай. Не, купим. Совместно. Закроется, нет, эта история? Так. Артур, нашли. А он такой нежный, да? Чуть-чуть этот ему напирает? Нет? Вот ваши кнопочки, блин. Не скажи, блин. Старый русский хлоп еще никто не отменял, да? Ну? О, ну что, мы прибыли на место. Офигенно красивое. Вот такой участок. Это небольшой залив Камы. Ну, такой нормальный берег, конечно, места немного, не разгуляешься особо, но классно. Вот сейчас готовим лагерь. Палатка у нас удобная. Мы все троем будем спать там. Шашлычок сегодня будет. Не знаю, будет ли сегодня рыбалка, но шашлык будет точно. Так, пока, пацаны. Так, я свою новую раскладушку поставлю. Наливают и выпивают. Что нам? Как школа. Да еще опять под нёху кайфовать бы. А что она узкая такая? Ну, это я специально взял маленькую, чтобы под мой матрас. Ну и она дешевле, узкая. Президент! Да, а я такой же марки взял. Это первый раз, ну как второй раз собираю. Первый раз как купил, собрал. Ты толстый! Ну, как раз краш-тест надо же. Ну, есть только так, знаешь. Ну, тут матрас еще нужен. Неправильно уже, уклон надо, он головой туда. Головой туда? Да, уклон туда. Ну да, нам надо будет тоже лечь. Угу. Вот это ужин для меня, да? Угу. Ой-ой-ой-ой. Я свининку не ем, поэтому мне купат из индейки. У нас, видишь, раздельное питание.
Да? Вы отдельно, я отдельно питаюсь. Раздельная рыбалка. Слушай, а мы маленькие стульчики не брали, да? Это, Артур, это же не по фэншую. Что это? Это ночной жор получается. Вы же сейчас на диете. Не, ну мы же еще не спим. Еще не... Или это диетическая свинина? Да, и соль тоже, видишь, морская. Полезная, да? Все, я понял. Свинина вообще такое. Может, и свинина тоже морская? Это морская свинка. Да? Нет, свинка-то же морская, диетическая. Да. Хлеб бездрожжевой. Соль морская, свинка морская. Все, понял. О, пацаны там страдают максимально. Я им подсвечиваю. Где? Ой, как они страдают. Вот я подсвечиваю, вот я фонариком страдают, нормально. помогаю. Нормально. Будни рыбаков, бля. Вот. Сижу фонариком и помогаю. Я же вот прекрасно понимаю, что ничего Да хорошего не из мозги, этого не а? выйдет. Да ты чё мозг, а? А вот парням хочется мучиться. Завидует просто. Я вам очень сильно завидую, парни. Мы ловим? Так сильно вообще прям не могу. Так. Сейчас что-то там он перешагнул даже. Я к тебе иду. Зачем? Ну мне свет нужен. Я же тебе светил. Ты наш светило. Слушай, ну мне все нравится. Развлечения есть. Как телек смотрю, понимаешь? Вроде удалось разжечь костер с сырыми дровами. Ильдар Галеевич тут вот обложил с мокрыми дровами, чтобы они просыхали. И будем надеяться, что у нас все получится. Ну, вроде все получается. Завтра суббота? Завтра суббота. На работу не пойдем. 3:30 ставлю. Короче, завтра, если мы просыпаемся утром и на ни одной удочки нету карася, я поеду туда, на то место. Да, и не факт, что будет. Прикормим завтра. Там же ты не закинешь. Да. Ну а тут, смотри, у нас втроем будет тесновато, вообще Ну тесно. поедешь вон на то место чуть дальше. А лучше вот здесь почистить, блин. Ну, лучше, да, вот, кстати, вот здесь, который чуть подальше. А там Да. что было? Напомню, тоже, по-моему, да, трава? Там трава была просто. И там трава, да? Нет, Надо вообще, знаешь, что продаются эти косы. Не видели? Видел. Именно Они для... как грабли, да, выглядят? Типа как грабли, да. Ты берешь на веревке, их закидываешь в воду, подтягиваешь и все это скашиваешь эту всю траву. Вообще классная вещь. Она стоит, кстати, понты, недорогая вещь. надо папке купить, блин. Это Ага, нету. питерская вечеринка. Пара, ага, нету. У меня прям вид места, я считаю. А? Наконец-то, слушай, я в нормальных условиях. Опять он вы... Спокойной ночи, ребята. Завтра увидимся. Вот и доброе утро наступило. Сварили свой первый кофе. Даже не стали еще завтрак готовить. Парни сразу же за рыбалку взялись. Молодцы. Сейчас кофе попить, и я, наверное, пойду на другую точку, потому что здесь втроем будет тесновато. И попробую там закормиться, порыбачить. Выставиться, промериться. Вчера промерил глубины, промерил дно, здесь ничего такого интересного нету. Глубину где-то, наверное, метра 3-3,5. Нашел какую-то ракушку вблизи берега. Вчера закинули, попробовали без закорма, но результатов не было. Сейчас кофе пьем, собираюсь и выдвигаюсь на ту поляну.
Я еще чуть-чуть там эти мелкие ветки поубираю. И все. Расчистил место себе. Подготовил. Такой, конечно, все равно узкий проем у меня. Но все равно здорово. Артур, а что ты не ходишь? Там хорошо на каме. Я говорю, Артур, что не хочешь? Говорю, там хорошо на каме. А ты говорил, какие-то мини-бойлики взял, да? А, беспонтовая фигня. Я уже их зарядил. О, молодец. Это я уберу. Завтрак. Да нет здесь рыбы, блядь. Завтракать надо, ехать домой. Столько времени потратили, позавтракать и домой. Время на природе провели, получается? Ну да. Все ворчат. Всем что-то не нравится. Тут больше мне надо волноваться, что я вас без контента оставлю. А люди должны просто отдыхать, получать удовольствие. От того, как забрасывают фидер. Готовят еду на природе. Короче, виноват, Артур, ты, что отвлек, и виноват я, что у меня сковородка плохая. Сковородка говно, нахуй. А то, что Ильдар момент проспал. Так. Давай не надо вот нахуй. Это все. Давай не будем. Это все сопутствующее. Данил, давай не будем. Нет, конечно, не будем. Это я так. Мысли вслух. Вообще, это бред прямо, я сказал. Вот именно. Да. Вообще не такой, какой говоришь, чтобы Ильдар там что-то, блядь, Вот именно. не так сделал, ё-моё. Все, что делает Ильдар, это божественно. Это появился наверху? Кольцо такое светлое. Нет. Что делаем-то в итоге? Еще, бля, пытаемся посидеть до 9? Смотри, Что вот делаем? нам надо какое-то это. Вот смотри, Ильдар у нас идеальный человек. У меня анаконда. У тебя что, Артур, это тоже какая-то особенность? Может, Артур не фильтрованный? Не фильтрованный. Что-нибудь такое? Нет? Парни пошли новую локацию искать, а мне сказали спальники собирать. Такие, блин, обнаглевшие, а? Дискриминация. Не знаю по какому признаку, но дискриминация. Ну не клюет, да, согласен. Пойду спальники собирать. Что делать-то? Все скручу, смотаю, соберу. В спальниках есть всегда такая история, что их нужно сворачивать пипец, потому что у них чехол, блин, 10 раз меньше, чем сам спальник. Учитывая, что у нас 3 человека, мне сейчас 3 спальника собрать. Это такая себе история. Слушай, ну делать это, когда ты сидишь на вот такой штуке. Но я очень доволен раскладушкой. Честно, я прям... это лучше. Хоть она занимает место, хоть она тяжелая, но раскладушка есть раскладушка. На ней намного удобнее спать, чем на земле. Короче, парни съездили, там дальше место было тоже не особо интересное. Мы решили вообще сменить реку, поэтому оперативно начали собираться, что очень нелегко, скажу вам честно. Но все-таки мы справились и выдвинулись на новую локацию. Парни, все, мы на новом месте добрались. У меня такое немножко ограниченное пространство. Здесь сверху деревья нависшие, но нам это не должно никак помешать. Мы будем ловить нашу рыбу. Переместились мы были на заливах Камы, сейчас переместились на реку Зай. Здесь такое место, что все эти заливы, капец, рыба прямо здесь плещется. Все эти заливы, они все находятся буквально здесь рядышком. Сейчас поэтому нам быстро нужно будет промериться, посмотреть, куда нам кидать, где закармливать. Артур, покажи, что там ловишь. Короче, мы поняли, что здесь нету рыбы какой-то нормальной, есть уклейка. И вот пацаны ловят уклейку.
Да, клюет как из пулемета, а я все пытаюсь фидерить. Упрямо. Играюсь. Я решил тоже немножко попробовать уклик половить. Так, что попробуем? Не заходи на мою территорию. О! Ну, весело, конечно. Слов нет. О! Блядь, где-то голоса, я не понимаю. Кончился? Что, видишь, блядь? Ой-ой-ой-ой-ой. Смотреть, да. Ушли, что ли, мне? Я ловлю, блядь. А, не увеличивается? Выважим, выважим, выважим. Вот он идет, почти, почти. А, подсекай. Вот, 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 вот. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакала. Ну, надо же как-то развлекать. Она, блин, такая не очень веселая рыба. Я как-то развлекать пытаюсь. Парни, жарко вообще невозможно. Пойду я искупнусь. Очень сильно хочется окунуться. Ух. О, кайф, пацаны. О, это просто живительная сила. Вода чистейшая. Кайф. На меня даже стрекоза садится. Все, летело. Путь обратно. Через всякую жопу. Вот через такую историю. Давай. Ну что, друзья, у нас доброе утро, вы в новом дне. Приехал я на деревенское озеро. Цель все та же, поймать карасей. Мы не сдаемся, мы должны закрыть этот гештальт. Небольшой гештальт, который был поставлен на этой неделе. Время у нас 5:28 утра. Я уже закормил 8 кормушек, промаркерился, нашел дистанцию. И вот сейчас сделал первый заброс с приманкой. Начинаем рыбачить. Как всегда, надеемся на хороший результат. Как оно получится, мы сейчас увидим. Погнали. Первая рыбка. Ух, ух. Прошел где-то час после моих. Ох, там хорошие сейчас кусты заводят. О. А нет, нет, стандартный такой карасек. Ну, нет, хороший. Хороший карасек. Так. Есть.
Контакт. Вот он. Первый наш карасек. Отличный результат. Ребят, как я рад, что все-таки что-то сработало. Стойте, ребят, это не карась. Это, по-моему, карп. Да, это карп. Ну, такого карпа надо отпускать, потому что усики я вижу. Такого карпа надо отпускать. Поэтому он такой сильный был. Я-то думаю, что за фигня творится? Почему такое сопротивление? Думаю, либо крупный карась, а это оказался небольшой карпик. Так, тихо, карп. Успокойся, сейчас мы тебя освободим. Ох, я его повредил, ребят. Повредил. Блин, мой косяк. Ой, да, я ему жабры повредил. Ну, придется брать тогда. Блин, честно, я вот клянусь, не хотел брать. Клянусь. Вот такой карпик небольшой, это вообще, ну, малыш. Я ему, блин, залез в самые жабры. Я думал, что карась, для карася это нормально. Думал, возьму его. А оказался, блин, карпик. И что-то я ему прям в самые жабры залез и все расхерачил. Ну, придется брать, извините. Так, что у нас с карпом? Живой ты, брат, нет? Слушайте, живой он. Живой карп. Я думаю, отпущу я его. Вот смотрю, он там плавает, все хорошо у него. Видимо, не повредил я его все-таки. Так что отпускаем мы его. Давай, братишка, прости. Я не хотел. Тебя сейчас аккуратненько. И сразу куда-то пропал. Куда-то уплыл. Ну ладно. Хорошо. Я все-таки, мне даже на душе как-то спокойно стал. Хорошо, что он оклемался. Класс. Круто. Друзья, поклевка вот это прям такая была ощутимая. Ее было прям видно. Все-таки, блин, сало. У нас рабочая история. Да, рыбка есть. Рыбка есть. И в этот раз карась. В этот раз карась. Есть. В домике. Ну, такой ладошечный карасик. Небольшой. Но на жареху это самое то. Вот такой карасик. Как вам показать? Вот. Ну, на жареху, я думаю, можно его брать. Мои оценят этот жест. Друзья, что хочу сказать. Хочу сказать, что конец нашей рыболовной эпопеи в эти выходные. Подытожим. Сама поездка вчерашняя, которую мы с ночевкой организовали на разливы Камы, мне очень понравилось. Мне понравилось, что я протестировал свою раскладушку. Понравилось общение с пацанами. Сама рыбалка была трудна. Трудна даже не тем, что не клевала рыба, а трудна была тем, что места для рыбалки были закоряженные, заросшие, и заброс, и выбор дистанции необходимый был очень сложный. Что первое место, что второе место. Но уклейка, да, уклейка, конечно, клевала как из пулемета. Но, к сожалению, это не та рыба, которая мне интересна. Целевая рыба была карась. Не отловились. Сегодня все отлично. Красивое место, красивые пейзажи, природа. Животные какие-то бегают, прыгают. Кто-то даже плавает. Но не клюет. Независимо от того, что я нашел вроде бы какую-то бровку, нашел необходимую дистанцию, дистанция комфортная, хорошо закормил. Все, так скажем, вкусности предназначены именно для карасевой рыбы, с теми запахами, которые она вроде как любит.
Что нам это дало? Дало нам одного карпа. Это была неожиданная такая поклевка. Долго я пытался прийти в мысли и понять, что это все-таки не карась, а карп. Вроде бы все нормально, выжил, отпустили, уплыл. Вторая поклевка у нас карась. Карась, блин, боец оказался. Не то, что боец оказался, поклевка у него была такая. Опа, ребята, у меня поклевка. Ну это что, получается, на нытье, что ли? Сижу тут, плачусь. И рыба начинает клевать. Ну, блин, значит, еще не все. Так. Коряги. В траву заводит, зараза. Заводит в траву. Ой. Рыба-карась. Поменял поводок, не знаю. Это в результате того, что я поводок поменял. Поставил крючок другой, тоже более мелкий, 9. Поводок более тонкий. О-о. Карась ты нас все-таки в траву завел. А, вышел. Опа! Ох, тут спуск такой. Давай, подплывай. Рыба-карась. Все, рыбу-карась мы вроде как поймали. Смотрим. Ну, такой же, как и первый карасек. Небольшого размера. Оп. Так. Клюнул в итоге на большой пучок. Как большой пучок? 4 опарыша поставил я. Эти 4 опарыша ему понравились. Вот такой карасичек. Небольшой, но приятный. Идет к нам, ко второму другу. 2 карася — это уже результат. Шутка, конечно. Какой это результат? Но. Поклевка. И опять такая нервная. Ладно, тогда чуть позже я с вами поговорю на эту тему, что мы прощаемся. Пока что не прощаемся. Попробуем. Не, друзья, все-таки это был, знаете, отвлекающий маневр от поездки домой. Ну все, я думаю, на этом все. Всем хорошего настроения, друзья. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Может быть, я просто выбрал не ту тактику, и вы мне подскажете, как правильно это сделать. Всем хорошего настроения. Пока-пока.